Всем здрасте, мы с пацанярами на речке. Никит, поздоровайся. Я на оленей пошел. Киборг-убийца. Никит номер 2, только лапша. Поздоровайся. Привет. И Димас тоже здесь. Здорово. Мы расчистили место, пришли. Димас, это же озеро получается, да? Нет? А что это? Это река, да? Короче, мы пришли на реку. Здесь вот такой вот водоемчик. Около берега сидим, вот такое вот местечко. Закат, все крутенько. Мы взяли с собой каждый рюкзак. Там жрачку, кто что. Воды, кофеек. Все. Расчистили место, повторюсь. Вот делаем, сейчас костер будем жечь. Ой. Даже не знаю, ну... Просто влог, чил, крутой охотник. Ну, в общем, буду для вас еще что-нибудь снимать, что мы тут будем, собственно, делать. А что, лапша уже опять за хворостом убежал? Короче, он где-то там. Потерялся в лесу. Разожгли костер, в общем, сижу, грею ноги. Сожрали уже немного хлебушка, вон пацаняры стоят. Там Никит кого-то пытается делать. Ты чё, Никит, там пытаешься? Заточку. Ну, в принципе, сидим, все по кайфу. Сейчас немного костер утухнет, картошечку закинем. Хлебца поджарим еще. Это чё у тебя? Херасе. Этот человек говорил, что он ничего не взял из еды. Ну, я уже вижу, я уже это понял, что ты взял. Ты что, сегодня приготовил, что ли? Нормально. А чем мы его жрать-то будем? Подготовился человек. Это был сюрприз, я так понимаю. Ой, как хорошо, мне начали пальцы лучше шевелиться. Правда, они еще замерзшие, но я уже чувствую прогресс. Одноразовые, что ли? Или что? Блин, а мы ничего не сделаем за костер. Почитай правила на всякий случай. Ну, я их никогда не читал. Придется, походу. О, кстати, камни тоже нагреваются. Как батарея работает. Че, давайте что-нибудь пожрем тогда? Я уже, кстати, сбегал, посикал уже. Ладно, надо закругляться, короче, с этими ногами. Все. Ноги у меня больше не замерзли. Да, вот такая вот прелесть у нас получилась, просто имба. Ой, вот здесь снизу еще надо подгорить. Не снизу, чисто. Уф, какая конфетка получается. Ой-ой-ой-ой, нихера ветерок. Лепешка. Лепешка с солью вообще. Про все, что нужно. Там, кстати, какие-то челики орали. Дима с лапшой пошли проверять. Ну ладно. Сейчас прибегут, их сожрут. А мы с тобой сидим, тут чилим. Нам нормально. Медведя, картошка отвлекаем. Потом из Никит, картошку отодвинь к краю. Сейчас доставать будем. Либо да, либо еще чуть-чуть надо ей прилежать, потому что она там уже минут 20 точно лежит. Не, это их, походу. Друзья, короче, не знаю, слышали ли вы, нет, но там как будто какой-то выстрел. Похожий на что? На травмат, может, какой-то? Да, кстати, вот моя первая мысль был на бомбочку. Корсар так третий. Не, их просто убили и все. Ну да, наверное. Пацаны! Давайте сюда! Что там за взрывы-то были? А что вы бахнули, бомбочку? А откуда у вас? Это был рофл. Прикол, пранк. От Димаса и Никита.
Напугать нас решили? Мы не испугались. Пожарили картошечку, короче, сидим, жрем уже. Вот, посолить. Некит, не мог бы ты мне помочь? Подсоли мне это. Это прелестное чудо, очень вкусное. Thank you. Ребятки, запеченная картошечка в кожуре. Поливать вкусно. Вон, сидят два. Давайте, пацаны, фоточку на память. Я вас щелкну. Все, давайте новую партию картошечки. Да, в общем, ребята, вот сидим, греем хлеб, потому что он замерз. Картошка. Димас вспомнил про баранки, ё-моё. Тут некит. Вообще очень темно, я, наверное, включу вспышку. Мало что дает, но... не, хотя нормально, если так, ближе к земле. Переложили, в общем, камешку все наши рюкзаки, то есть ближе к костру, чтобы они особо на снегу не стояли. Тут мы почистили его. Пацаны ушли туда, потому что там кто-то орал, они ушли на разведку. Мы остались здесь. Сейчас они придут, получается, и планы какие? Мы пойдем куда-то туда, в ту сторону примерно, искать доску. Нам нужно сюда между камнями поставить и разложить на нее бутылки. Мы по-другому иначе никак не сможем. Ой-ой-ой, хорошо, прям, слушай. Нормально, вот да, закапываю прям в углях. Уголь бы не цепануть рукой. Да, ребята, вот в таких моментах жизни хочется жить, собственно говоря. Ходите в походы тоже, ребят. Да, Никит, что думаешь? Может, что не скажешь? Ну, типа... Что пожелать? Что пожелать можешь, по сути, по видосу? Ну, я желаю всем ходить в походы с такими друзьями. А то, что вы нашли, это что? Это оружие. Понял. А это типа вы принесли на костер, да? Ну, блин, она маленькая. Ну-ка, ну давай проверим, что. Так, ну время 36. Через 14 минут, собственно, уже картошку достаем. Давай, картошка, не выпендривайся. Давайте тогда, пацаны, сейчас за палкой идти, за доской, вернее. Я укрылся в подвале, я резал кожаные ремни, стянувшие слабую грудь. Я хочу быть с тобой, я хочу быть с тобой, и я буду с тобой. Да, ребят, с нами только не хватает одного человечка Димофеевича, который сидит дома, играет в дотку, ну или в что он там рубится. Единственное, могу ему пожелать то, что он вышел. И проморозил свою жопу? Да. Так, за картошкой надо следить, потому что здесь глаз да глаз. Она сейчас как загорится, и потом хрен нам не картошка. Блин, пацаны, вы что-то подзавалили тут немножечко, вообще жопа. Не грызься. Мы все еще тут, соль нашли. Сначала потеряли, потом нашли. Кстати, мы еще сделали до конца картошечку. Немного, правда, землей закидали, снегом, но это не критично, в принципе, есть можно. И это получилось чуть лучше, чем была предыдущая. Потому что мы подольше держали, прям на углях хорошо. Огонь поддерживаем. Сейчас кое-куда пойдем за доской, чтобы вскипятить там чай, воду, ну и вот такие вот дела. В общем, вот поддерживаем кое-какой факел, но я все-таки лучше с телефоном похожу, как-то посветлее будет. В общем, идем в лес куда-то вот туда. Вон, вдалеке видно костер, который поддерживает лапша. Вон его фонарик, кстати, вот там что-то ходит. Ищет ветки, а мы идем. Пошлите, пацаны. Что думаете, найдем доску, которую нам надо? Ой, вот я вот не знаю. Ау! Тихо. Да, вот это факел у тебя крутой. Не, пошлите чисто по фонарю. Елочка. Ну это походу эти собаки там, ну. Но побольше, смотри, какие следы-то небольшие. Ой, это что такое? Случаем не плоское? Блин, бревно. Так я и думал. Да. А ножом пилить это тоже фигня полная. Блин, сейчас бы найти вот такую елку, только желтую. Но они, походу, только это весной такие будут. Вот, потому что елка такая вообще охерительно горит. Хвоя вот эта вот сухая.
Ой! В дерево влепенился. Назад-то найдем дорогу, что думаешь? Эти уже, кстати, более пожелтевшие. Такой факел, знаете, чем со собой взять? Не, кого? Не, ну типа... Да, мне кажется, это помеха какая-то. Ладно, давайте, короче, назад возвращаться потихоньку. Кого сейчас в лес ходить? Мы и так уже далеко достаточно ушли. Можно еще туда, типа, пройтись, посмотреть. Ну, типа, мы только зашли сюда. Ой. Но не. Доску я тоже думаю, что мы вряд ли найдем. Ну, типа, серьезно, тут где-то может быть лежать доска такая, которая нам нужна. Не думаю. Такой конечек. Со звуками бензина. Вон оно там просвечивается потихонечку. Как сгодится, короче. Слушай, слушай других, делай все по-своему. Я, кстати, поджарился. Надо все-таки руки на обогрев пустить. Ну, как ты понял, мы ничего не нашли. Короче, огонь поддерживаем. Сейчас, получается, что? Бутылка там с водой кипит. Ну, как не кипит еще, но пока делается чаек потихоньку, помаленьку. Я вспомнил про ягоды. Некед где-то говорит, что здесь есть... О, красота, вот это я хотел поснять. Некед говорит, что где-то здесь был шиповник, поэтому сейчас будем искать и делать чай с шиповником. Да, зимой, ребята. Не все так просто. Некед, ты помнишь, где, в принципе, было это? Слышишь, что? Ты помнишь, где было шиповник? В поле? Пошлите тогда быстрее. У меня ноги замерзают, просто сейчас быстренько сходим, если что найдем, и вернемся. Все, салюты прекратились. Постреляли, нормально. Некит опять у нас остался там. На кочегарстве, так можно сказать. Костер смотрит. Ё-моё, у меня уже пальцы на ноге, капец. Да блин, где он? А мы не посюда разве шли где-то? Что, нашли? А шиповник? Вот. Вот. Собирай, Димас. Самое главное, такие большие собирать. Короче, Димас, тебе даю пока шиповник. Димасик. Главное, сожми это аккуратно. Так, запомнил, 4 пока ягодки, да? Так. Быстрее собираем, надо костру шуровать. 5. Все, пошлите. Итак, все. Мы нашли шиповник. И сколько мы, наверное, штучек 20-30. Ну вот, в общем. Насобирали ягод и идем к костру. Вот, нашел водичку. Стоп. Желает. Я вот так вот. Другой бок. Здесь бомба, видите? Хватит ссать! Дай нам попить-то воды. Ну это сплавлено хрен. Я пальцем заткнул, но это ненадолго. Так, чай готов чай. Лепешка. Здесь у меня в этом пакете еще были пакетики с чаем. Вот. Так, ягоды все, да? Готовы? Некий, подноси их сюда. Открывай бутылку. Пацаны, идите сюда. Так, ягодки сразу сейчас подноси. Тампон засовываю. Так, ягоды закидывай сразу. Давай, держу. Ягоды закидывай. Продуй.
Ладно, хрен с ними. Закрывай, Никит. Бутылку. Вода реально покрылась. А, это... Я надеюсь, ягоды дадут вкус горячий чай. Ну слушай, ну чай уже по сути получился. Да, конечно, он горячий. Но и в любом случае в воде еще надо, думаю, прогресс, потому что пить лучше горячий чай, а не теплый. Кстати, видно немножко. Нет, это из-за чая, скорее всего. Нет. Не знает. Из чая. Откуда еще? Тут просто горлышко маленькое, вся пенка собралась. От кружки чая, но типа пена по всей этой расходится. Итак, наша еда. Сушки, залежавшиеся, холодные. Я не могу. Дай проверни. Автобус на палке, я его называю. Ну и картошка, замерзшая в снегу, кстати говоря. Да уж. Потом лепешка, еще более-менее, потому что лежала у меня в рюкзаке. И дальше пусть лежит. Все. И у нас еще есть картошка. Она опять сыт. Че, лепешку жаришь? Давайте интервью каждый даст. Некий, что сегодня думаешь? Что тебе понравилось? Вообще выводы, может, какие-то, что-то пожелания. Ну вот что, вот просто, что бы ты хотел Я сказать? вот сегодня вообще сам подготовленный. Я взял все, они взяли вот чисто воду только. А я принес все, котелок, картошку. Лапша, что ты хочешь сказать, может, за сегодняшний день? Я Погромче, ветки тихо, нет, собирал. подожди, отойди, твое интервью Короче, я закончилось. молодец, и остальные не подготовились вообще. Ну, на самом деле, ребята, только у него была вода. Ну да. Погромче теперь, ты. Я хочу сказать... Громче. Я хочу сказать, что день пошел очень прикольно. Все тянет. Блин, куда? Давай, Димас, нормальное интервью. Сейчас костер потухнет, мы останемся без еды и... Так, по-моему, Никит, у все, нас я опять думаю, вода завязывать сыт. надо. Идти на это. Вон там все. Ну, в общем, я думаю, ребята, вам интервью понравились. В общем, а что я могу сказать? Ну, вы, собственно, сами все видели, какой у нас сегодня день пробыл. Все-таки, наверное, больше у нас сегодня было плюсов, да, чем минусов. Да. У нас много чего получилось, то, что мы хотели. В принципе, мы даже воду закипятили. А что у нас не получилось? Скажите ко мне. Короче, ну все-таки плюсов у нас за сегодня больше. Сейчас, надеюсь, этот шиповник хотя бы какой-то даст вкус, потому что ягод мы собирали как можно больше. Ну, в общем, ждем. А пока я жарю автобус. Что за движение? Уф, как он сильно чувствует! Вы посмотрите, как его разнесло! Воу! Вот это да! Чай горячий, ничего не понятно. Короче, мой вердикт вроде бы это тупо чай, без какого-то привкуса шиповника. Ну, в общем, самое главное, что он нагрелся, и мы сейчас будем пить горячий даже чай, а не холодный, теплый. Не, знаете, все-таки что-то есть как будто бы. Я сейчас понял, я распробовал. Вот просто чай, и знаете, бессладостная привкусность каких-то ягод, как будто реально есть. Шиповник, он же не такой прям сочнейший. Итак, идем за хворостом, тихо. Главное не хернуться здесь. Тра-та-тан, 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 тра-та-тан. Нихерово здесь так-то палок. Нормально реально здесь палочки. Да все, поди, ладно, хватит. Пока что-то. Пошла жара. Не, подожди, все, дайте, пусть он разгорится. Пошла жара. Все. Все, пусть горит. Все, пусть горит. О, опять ноги замерз, пошли. Нихера мое тело сейчас охеревает. Ну ты ешь. Ты горишь? Уголь. Естественно. Да не плюйся крошками. Коротику. Все было. Спасибо. Ну все, короче, ребят, мы сейчас будем допивать чаечек. Максималочку здесь есть. Ну и, в общем, скоро уже уйдем забирать свои шмотки.
Это вообще херь какая-то от нас. Смотри, пробка полная снега. Я думаю, чай заказать самое то. Блин, ну чай охеренный, хоть и не сладкий. Все, ребята, мы собрались. Вроде бы ничего не забыли. Потушили вон, пацаны, костер. Возможно, что могу сказать? Возможно, мы придем еще на это место на следующей неделе. Будем снимать и более уже подготовленными. Возьмем котелок, чтобы чайник. Ну, короче, наперед говорить не буду. Если будет, посмотрите. Сами тоже мы потом посмотрим. В общем, да, все, мы уходим. Я пацанов не вижу, я никого не вижу. На этом все. С вами были все пацаны, я там, Тайфон. Только все без Димофеича. Ну давайте, пацаны, теперь попрощаемся. Некекс. Пока. Всем пока. Всем пока. Ставьте лайки. О, правильно говоришь, кстати, да. Ну, это ладно. Мы для вас стараемся. Ну все, по дефолту пошел. По скрипту. Не, ну так-то правильно, конечно, вещи. Че, как идем? Ну давай, у нас Димас, путеводитель. Все, давайте. Пока.